Если мы здесь не творцы, значит кем-то разыгранные эпизоды. Сколько нас ходит в растерянности, облаченных в забвение, верящих в лживые ценности несостоявшихся гениев. Это не ад, это не рай, мы сами себе все пророчим. Рискованно, брат, как ты хочешь, наша земля — это крайний край. Наша земля — это крайний край. Только не гасни, родной, гони свои ночи без сна. Мне тоже бывает здесь холодно, но скоро придет весна, и небо пошлет в ответ все самое лучшее